С октября прошлого года в нашем клубе проходят сценарные игры. Это тематические игры, когда собирается большое количество людей, и все они одновременно бегают по лесу, стреляются, выполняют в течение всего игрового дня различные миссии, задачи. Уже прошли такие миссии, как «Звездные войны», «Крещенские маневры». Была игра «Женская охота», когда приезжали девушки, играли целый день, бегали вместе с парнями. Весной была такая игра. Вот. И следующая игра у нас будет в мае, где-то в конце мая. Для того, чтобы принять участие в игре, вы просто звоните по телефону 91 23 55, записываетесь, затем уже приезжаете на игру, платите только за шарики, покупаете шарики и играете уже в течение всего дня.